У меня на руках ответ, собственно говоря, на наш запрос Витанецкого областного военного комиссариата за подписью временно. областного военного комиссара полковника Бибешка. А узнавали мы, собственно говоря, такую информацию, кто из депутатов городского совета Мариупольского подлежит мобилизации. Итак, военно обязанными депутатами Мариупольского городского совета являются на сегодняшний день Волушкин Игорь Александрович, 74 -го года рождения, Дейн из Виталий Геннадьевич, 75 -го. Иванов Петр Владимирович, 76 -го. Курский Владимир Иванович, 76 -го. Коробских Сергей Александрович, 77 -го. Таранов Павел Александрович, 81 -го. Федай Андрей Александрович, 75 -го. Чудаева Наталья Вячеславовна, 72 -го. Чехмар Дмитрий Владимирович, 72 -го. Павлюков Александр Анатольевич, 73 -го. Доцент Роман Анатольевич, 75 -го. Также в ответі сказано, що э, зачитаю оригінал мову оригіналу. Рішення щодо щодо призову за мобілізацію по кожному військовозобов'язаному приймається індивідуально відповідно до чинного законодавства. Общественность з города Маріуполя. просит настоятельно, чтобы по этим лицам, по которым я зачитал, было принято такое решение о мобилизации. Вручение повесток этим лицам оборона Мариуполя готова взять на себя. Спасибо. Предназначение и призыв военнообязанных осуществляется согласно нарядов, которые ну, данным, данным, допустим, Мариупольскому военкомату предоставляет Донецкий областной военный комиссариат, где расписано конкретно, по какой воинской учетной специальности, по какому званию необходимо призвать соответствующих военнообязанных. Соответственно, мы рассмотрим данную категорию. В принципе, при данный момент, в принципе, данные, если вы по военно-учетному изучали, данная воинская специальность пока необходимости нет. Потому что мы сейчас призываем в основном специалистов. Ну, изучим этот вопрос еще. Собственно говоря, мобилизация, она чем отличается от, допустим, призыва на срочную службу? Тем, что, как сказал Сергей Александрович, согласно наряду требуются вот такие-то, такие-то, такие-то специалисты. Согласно таких-то, таких-то воинских учетных специальностей. Потому что набрать кого попало, это только вредить. Поэтому, ну, может быть, среди данного списка есть и те, кто... Нам, нам под данные вузы.